Главное не в том, где найдешь себе дом, кем ты был вчера и что станет потом, лишь бы было с кем поделиться своим теплом. Будет это сыч, муравей или жук, облако, овал или солнечный круг, все тут квартиранты у счастья, и ты мой друг. В нашей власти вечность и час, просто счастье здесь и сейчас. Наш недолгий век хлопотлив и непрост, каждый новый день суета в полный рост, но сегодня есть тишина и шатер из звезд. Лунный котелок на небесном гвозде, отблески огней на притихшей воде, песенка о счастье, подаренная тебе. В нашей власти вечность и час, песня счастья здесь и сейчас. В нашей власти вечность и час, просто счастье здесь и сейчас. Я там не вылетаю из времени? Что у нас по времени? Сколько я пою уже? Неважно, времени нет. Без времени. Осталось 10. Хорошо. До перерыва. Ну, я не знаю. Я вообще не предполагал эту песню петь, потому что думал, что уже все ее тут уже слышали по несколько раз. Написана она в 15 году. Это самая старая песня на этом альбоме. Но я увидел, здесь есть новые люди, которые наверняка ее не слышали. И получается, что петь надо все равно. Предыстория такова. Мы с Ютой в 15 году были на фестивале у Цилькера «Песни Булата» в Подмосковье. И поскольку мы были единственные из Крыма, то у нас люди спрашивали, как там в Крыму. Сами знаете, год прошел всего лишь после известных событий. Мы начинали честно рассказывать. Люди вытаращивали глаза и говорили, что не может этого быть. Нам все пишут, что у вас все прекрасно. Ну, а мы хотели рассказать правду. В общем, кончилось тем, что нам пришлось отвечать нормально. Как дела? Нормально. Как у вас в Крыму? Нормально. Но родилась песенка. Итак, песенка. Я пишу вам из Крыма и с вами любимого Крыма. Он такой же, как был, поэтичен и дерзко красив. Поменялись на мэриях флаги, но это терпимо. Суета это все для того, кто дорогами жив. Ничего не случилось, торговец по-прежнему жаден. Те же слуги на тех же местах умножают печаль. И хоть много на этой земле золотых виноградин, но любви поубавилось, это действительно жаль. Кто-то сделал пиар и на грудь нацепил аксельбанты. Кто-то точит кинжал или горькую глушит в тоске. Если небо над Питером все-таки держит атланты, небо Крыма тогда на Господнем висит волоске. Я
Пишу вам сегодня из Ялты, холеной и броской. Все, кто здесь побывали однажды, соврать не дадут, что по Киевской улице двигаться, что по Московской. Обе эти судьбы одинаково к морю ведут. Гребенщикова. Это Ютен-прадед, который вместе с семьей в 1920 году из Новороссийска эвакуировался вместе с Белой армией, с другими сослуживцами и беженцами из России и оказался в Сербии. Судьба, конечно, эмигрантов невеселая. Ну вот, собственно, об этом песня. Да, он при гетмане Скоропадском служил сумским старостой в 18 году. Потом, ну, в общем, оставил после себя воспоминания, где очень много описывает о взаимоотношениях русских и украинцев, о насаждении украинского языка, о гайдамаках. В общем, все то, что мы очень плохо знаем на самом деле. Это 500 страниц текста. Мы книгу эту издали. Она так и называется. «Воспоминания генерала Гребенщикова». Вот. Судьба его. Сначала он бежал от гайдамаков в Одессу, которая еще была под французами в то время. Потом оказался у Деникина, Белой армии, а потом уже из Новороссийска оказался в Сербии. А бабушка Ютена вернулась, то есть дочка генерала, вернулась, сумела вернуться в 60-х годах в Советский Союз. Но это потом, я потом скажу. Итак, песенка. Ходит в Киеве гетман по паркету дворца. Темные ночи черней, государь де юре. Приходили с депеши два бритых юнца. Предлагали теперь послужить Петлюре. А в уездах крестьяне заточили колы, в пулеметах вокзал, в поезд грузятся немцы. А куда генералу, герою войны, если слева и справа сыны сатаны? Вот тебе хлеб, вот тебе соль, будет денек ясный. Первый снежок, словно белый король, а горизонт красный. На мужицкой подводе, а после пешком, ордена и погоны, в сапоги запрятав, хорошо бы пробиться к добровольцам на Дон, да повсюду посты, гайдамаки кляты, по железной дороге все дальше на юг. Там есть где-то свои в золотой Одессе. Все сильнее и сильнее сжимается круг. Вот последний рывок, не стреляй же, гайдук. Вот и живой, вот и причал. А на душе мерзко. Слава земле, разделившей печаль, да не своей сербской. Эх, кабы не детишки, не трое мальцов, то пойти в рукопашную, в Новороссийске,
положиться на Бога, молитвы отцов послужить напоследок короне российской, чтобы не было после голодных ночей, не гранить мостовую чужого Белграда, не сидеть без надежды у сербских печей и не слышать в мозгу «ты никто и ничей». Будет и хлеб, будет и соль, будет денек ясный, первый снежок, словно белый король, а горизонт красный. Сюда закончил сотворение и выложил его в Facebook, предваряя, написал, что к столетию Великого Исхода русской армии из России в этом году 100 лет исполняется. Когда совсем с деньгами... Так, значит, я хочу объяснить, что дочка генерала Гребенщикова, которого я сейчас пел, это бабушка Юты. Вот, собственно, от ее имени написан стишок. Когда совсем с деньгами было плохо, меня обычно слали за едой. Я шла через кусты чертополоха, песок во рту, Дунай не голубой. Корчма была заполнена весельем, скрипач играл на певый облом, прихлебывая пенистое зелье, обнявшись, пели сербы за столом. Хозяин шваб накручивал усищи, следил, чтобы не вспыхнул мордобой, а в курне мне накладывали пищу. Посуду, принесенную с собой. Мне было 8 лет. И каши эти, что мне давали в долг под карандаш, дороже были всех богатств на свете. И не было вкуснее этих каш. Зимун, щербатый пригород Белграда, одноэтажный, малообжитой. Там, выбравшись из огненного ада, из беглеца селились на постой. Я помню самовар, чаи из смолянок, святую Пасху, полную чудес. Россия мам и бабушек беглянок дразнила королевство СХС столичной страстью к опере, театру, к французскому и прочим языкам. Я помню все нюансы Подыкатра, теперь известных только знатокам. И мы давали нашим мамам слово вернуться хоть когда-нибудь домой. Мне 90, я в России снова, и вороны кружатся надо мной. Песенки такие не очень веселые. Давайте я спою две, и на этом мы сделаем перерыв. Потому что... Ну, Лёва сегодня написал... Лёва Овсиян написал в Фейсбуке по поводу моих антивоенных настроений. Я действительно считаю себя пацифистом, и любое проявление милитаризма, будь то это исходящее либо от одного человека, либо от страны, либо от группы людей, оно мне, ну, так будем говорить, для меня это тревожно. Песенка называется «Антивоенная». Громов далеких зарево танцует на стене. В палатах государевых готовятся к войне. Куют мечи булатные умельцы мастера. Над царством троекратное взвивается ура, ура!
я стою на перекресточке и раздаю собачкам косточки. И мне совсем не понимается, чем наш народ так восторгается. Парарура. На небе тучи хмурятся, но светил стольный град. Поповичи и муромцы шагают на парад. Драконов истребительных горцует эскадрон. Да здравствует спаситель наш, великий царь Гвидон. Ура! А я стою на той же площади, гляжу, как царь сидит на лошади. И мне совсем не понимается, с кем наша родина сражается. Парарура. Шагают с арбалетами гвардейцы усачи, а позади с памфлетами Емеля на печи. И понимает воинство, не веря в чудеса, что полное достоинство.